К 2025 году здесь достроится очень крутой объект для города-курорта Анапы, и это жилой комплекс «Песчаный». Многие рассматривают этот комплекс как инвест-объект по двум основным причинам. Первое – это, конечно, близость к морю. Дорога до песчаного пляжа займет всего лишь 10 минут. И второе основное преимущество – это статус квартира. На Пионерском проспекте почти все жилье имеет статус либо апартаменты, либо отели. А здесь вы покупаете себе квартиру в собственность. И, кстати, квартиру здесь можно купить всего лишь за 33 тысячи в месяц. Подробную информацию я прописала в описании.